Так, о. Всем привет! Моя лапушка. Ой, у нас такой бордалей. Моя доченька собирается. Мы собраны. Сегодня 8 марта. Мы идем прогуляться. Навряд ли мы куда-то попадем, куда мы хотели, в наши Такиши. Потому что там все забито. Я заходила на сайт. Даже столик не забронировать. Вот. Тут висят полотенца. И там мылись мы, сохнут. Кариночка моя ходит, бродит. Вот, думает. Что думает, доченька? Ничего не думает. Все, пойдемте. На улице солнечно, но уже сколько время? 4 часа дня. Встали мы в 12. Балдели, лежали, спали, отдыхали. Ну, сейчас пойдем погуляем. Кариночка очень хочет купить токпоки. Но работает ли магазин, неизвестно. Но мы пойдем посмотрим, работает он или нет. Дома сегодня мы не убирались, бардалей. У меня там стирка стирается, тут белье сохнет. Поэтому вот так вот. Сегодня сделала вот такой макияж. Посильнее, так сказать. Вот, волосы надо, конечно, уже красить. Ну, потом в темный вообще покрашусь. Сейчас покажем, что на улице. Морозец, конечно. Мы собрались. Собраны. Шапка, конечно, смотрится. Не вот, доченька моя. Я не поздравила вроде с 8 марта. Конечно, мы намного позже выставляем, но все равно с 8 марта. Может, через 2 года выставим 8 марта. Сейчас выкинем мусор. Вот. И вперед из песни. Пойдемте с нами. 4, 9, наверное, Ух ты! Спасибо. Спасибо. Темнота в лифте. Темнотень. Такой лифт узенький. Оператор у меня сегодня. Ласточка моя. На улице, наверное, морозяка. Бабачок. Чокс. Ковры-то у нас. Видела на столе? Да. Красота. Здравствуйте. 8 марта. Спасибо, вас тоже. Ой, солнышко. Молодец, я забыла, что 8 марта вчера в школе все поздравляли. Кого только не поздравили. Молодец. Не знаю. Поздравляю. Я говорю, здрасте. Я думаю, что ты вдруг поздоровалась. Я думаю, поздравить. Женщина приятная. Хорошая. Ну, наверное, хорошая. Раз она нам ответила, матом нас не послала никуда. Так, сейчас, смотрите-ка, солнышко. Чудесное. Птички поют. Весна. Только ее нету, конечно, не видать. Минус 15, наверное, сегодня. Качество классное. Интересно, у вас трясется камера? Что мы идем, очень должна трясти. Мусор сейчас выкинем. Возможно, чуть-чуть стабилизация поможет. А как ты сделала стабилизацию? Я думала, ты как тоже там нажала стабилизацию. Шикарно. Ой, морозяка. Пар изо рта. Рука замерзла. Смотрите, как там красиво. Не знаю, вам видно негатив. Вот там какие горы. Сейчас я одену рукавицы. Колобок. Ой, глаза начинают слезиться. Одеваю. Все, я одеваюсь. Давай, любимая. Скажи, где мы живем, уже мы тут жить. Мы живем наверху. Да, мы показываем. Дом хороший, вот такой дом. Видите, вид какой. Дом шикарный. Мы живем в самом центре.
То есть от вокзала тут 10 минут буквально пешком. Вот. Рядом поликлиника. Вот это вот желтая взрослая поликлиника. Рядом кинотеатр Мурманск. Ой, блин. Тут вообще сделали новые ступеньки. Это ж я вроде показывала. Да? Спасибо. Вот бульдог, тут пап. Дети гуляют. Конечно, погода не это самое, не весенняя. Ну, мы на севере, однако. В конце этого февраля сугробы полетели. Покажи сугробы. Да, сугробы выпадали, ого-го. Да. Сейчас покажем вид. Смотрите, какая на каблуках. Я-то. Да. Это эти ботинки новые, которые замерзают, такие скользкие. Вообще. Ой, как я люблю солнышко. Вот этот пап, бульдог. А в Кае нету места? Кай не смотрела, может и есть. Вот какая красота. Ну идем. Что тут снимать? Лестницы кругом. И очень много людей с палочками. Доченька, чтобы тебя было видно. Красота. Вот такая красота. Не знаю, удастся ли нам сегодня где-нибудь поесть. Или только в торговом центре хотим дальний поехать, а это надолго. Ну, не знаю. Пешком идем за этими топ-пуками. Какое название топ-пуки, блин. Не знаю, вот сюда рядом. Ой, какая вонь. Чем тут зеленая? Что холодно? Морозяка. Еще Холоднее, какой. чем утром вчера. Ой, опять воняет. Мекаля. А тут... Ой. Канализацию, что ли, прорвало. Так, ну вот так пойдем. Ну вот так. Все, отключаю пока. Потом где-нибудь включусь. Смотрите, слушайте, как снег хрустит под ногами. Блин. Машины слышны, они скрип. Проходим мимо какого-то здания. Мы уже его показывали. Что именно? Я смешная? Почему? Так, смотрите, какие раздолбанные все дороги, да? Тихо. Доча, давай-ка, держи. Давай. Тихо. Тут скользко, лед на ветках нам не виден. Я хочу тут прошариться. Тут мы еще не шарили. Все скрипит. Какая труба. Это что, газ? Как будто зимой была большая весна, чем сегодня. Да. Сейчас выпадал снег. И морозы. А в январе, в феврале было. Мы за... Тихо. Чуть не шаркнулись обе, причем. Я ее задерживаю, она: мама! Я руку левую не сломала. Ну даешь. Я стала понимать. Подожди, глаза слезятся. Чуть не вывернула. Я тебя держала, доченька. И сама поехала. Ты меня уже держала. Ну какой скрип, слушаем. Не снимай. О, это сейчас падает. Гора, блядь. Ой, извините. Тихо, беремся под руки. Ноги. Да, это юмор. Со стороны. Да плевать мне. Ой, все разбитые окна, ужас. Надо было снимать со стороны. Вот новогодние окна, но тоже все какими-то досками заставлены. Сосульки Вот тут машина огроменные. стоит. Да, смотрите. Блин, насколько, если я так буду снимать, знаешь ли, у меня видео будет из 10 частей, надо закругляться. Бля. Она говорит, что снимать нечего. А сама утро готова одно снимать на 3 части по 40 минут. Тут мы еще не ходили. Блогерша всея Руси.
Да все мира. А, всея мира, точно. Что так говорят. По этому двору мы еще не шарились. Ну, короче, мы за эту зиму, дай бог, 2 или 3 раза гуляли. Она, да, работа, дом, поликлиника. Все. Все. И вот то, что вам показывали, на Новый год сходили. И все, мы никуда. Никуда и ничего. Тихо, тут скользко. Да? Ну вот это, наверное, эти пару раз все из щита, какие-то стрелесенки. Ты не снимала, заборы, вроде как мы в или что Такеши это? ходили. Я не снимала, да, мы в Такеши, Кариночка вроде снимала. Я не снимала, думаю, ну что это в Такеши все снимать? Одно и то же. Ну это самый крутой ресторан. Все, короче, я закругляюсь, мы выходим на Рябиновую аллею. Я закругляюсь, потому что, ну это Как-то голова вот, перебор. как будто от холода затрещала. Ну все, может быть. Прикинь, О, дочь, одень капюшон. заморозился. Один лоб. капюшон, ты же со мной. А, на лоб натягивай, да, у меня так было. Это летом, летом гуляем, в детстве гуляем, и вот такое ощущение. О, тут выходит там. Короче, все, СМР не вышел. Тихо. Как сардельки какие-то. А тут открыт подъезд. Ой, везде, кстати, скользко, колдобины, выбоины. Анекдот на моем канале. Одним вас. Детского писа. Я не снимаю. Мурман. О, мы Песня. сюда вышли. Ага. Мы вышли в какую-то продукты Березка. Ваниль, студия Это красоты. мужчины гуляют. Напишите, хорошая студия. Сейчас мы выйдем к этому, вон, Архангелу. Студию-то покажи, как они. Где студия-то? Ваниль. А, вон ваниль. Аппетитно. Еще, говорит, вас с Дома праздником. манчайна. Мужики друг друга поздравляют с праздником. Еще, говорит, раз вас с праздником. Вот это прикол. Мужик вон тортик несет, и я хаситуалсик. Сейчас красиво мы Архангелом опять выходим. Смотрите, как снег блестящий. Угу. Красота. Красотень. Ну, холодно. Приятного аппетита. Кому? Зрителям, наверное, за едой смотрят. Да, ну хорошо. Тортик какой у вас? Тоже тортик? Я Напишите. хотела тортик вкусный. Вчера облизывалась, с работы шла, какой-то парень тащил огромный торт. Ну как огромный, точно такой же. Мне казалось, он огромный и вкусный. Может, с Как на голодухи. открытке советской. Ага. Точно. Ой, сейчас Блин, как спускаться скользко. по скользкой лестнице. Хочешь, можем пройти дальше. Бля! Скользко. Простите. Ой, что-то смотря на это не очень хочется спускать. где Давай, обойти-то? пошли, ладно, плевать. Тихоньку. Наверное, как клоун уже со слезы текут и текут. Вот, смотрите. Зимняя лестница. Это зимний Архангел. Это Архангел Михаил, да? Да, у тебя будет 100 частей. Шикардосный. Много. Красивущий. Сейчас его покажу, и все. Вот там вот парк виден. Этот. Блин, жалко мы не снимали Че? во всех городах, в которых жили. Да. Интересно, тут 3-4 города. Вот он. Красивый и большой. Давай потрогаем тоже. Святитель Николай, архиепископ. Чудо творится. Покровитель мореплавателей и путешественников. Точная копия. Ой, боже мой, Короче, точная копия. Вот мы спустились. Смотрите, как тут красиво зимой. У тебя все размазано. У тебя все У красиво, тебя все все как солнце размазано, видно. камеру вы- И что у меня не размазано? А, это в глазах? А, нет, Вот ну, мы оттуда спустились. Просто у меня нет такого качества, как у тебя. это надо протереть. Нет, это когда это на моргаешь. глазах чуть-чуть.
Так, это как будто так снимать почему-то с этими, с протормозянием. Наверное, замерз, все нахер. Выбираю, он снимает с протормозкой. Раз, стоп-кадр, раз, как стоп-кадр. Телефон замерз, все, прячу. Мы уже тут снимали не раз, просто зимнее. Давайте все загадаем желание, проходя через вот это сердечко. И у всех оно, если оно доброе желание, оно сбудется. Давайте загадываем. Сейчас я прохожу. Раз, два, три. О, даже на нас подуло снежком. Все, обязательно сбудется. Тут старые эти домища. Воровского, 14. Улица Воровского. Ку-ку! Это я. Поцарапала вчера. Нет, тут. Как ушибся. Говори мне. Видишь, оно, видишь, оно, он замерз. Он замерз. Ой, чихать хочу. Тихо, сейчас чихну. Спасибо. Все, мы уже, можно сказать, у вокзала. Сейчас спрячу все, иначе бедный телефон. Ой, он как это в каком-то фильме снимает. С тенями. Так тоже будет, да, Да.